в густом лесу, среди берез, как будто чувствуя вину, не проливая лишних слез, волчица воет на луну. Ее молитвы в небесах скорбящим эхом отзовутся, в ее серебряных слезах обиды горькие прольются. Не для себя живет она, не за себя она страдает, у ее мягких сильных лап волчонок тихо умирает. Едва живой, еще скулит, и смотрит мамочке в глаза, из раны его кровь бежит, по шерсти катится слеза. И волчица вдруг замолкла, и глаза от слез блестят, видит мертвого волчонка и его последний взгляд. Легла в кровавую траву и лапами обняла тело, и лижет рану, и листву, и шерсть, что зверя раньше грела. А материнские глаза глядят на темный небосвод. На небе новая звезда, волчонок мамочку там ждет. В густом лесу, среди берез, взрывая злую тишину, для одной из моря звезд волчица воет на луну.